охотничий сезон уже давно закрыт сегодня последний день февраля но мы снова на охоте по приглашению э, председателя компанейского совета Уорд. Э, Анатолия Мечкалова. Мы снова на охоте э, на самостреле лисицы. Сегодняшний день я считаю на охоте особенным, потому что мы впервые в нашей программе будем показывать э, норную охоту, охоту с использованием э, немецкой э, норной собаки яхтерьер, жесткошерстный яхтерьер. Э, и э, ее работу вы посмотрите, оцените. Ну, а мы будем надеяться на то, что э, собака отработает. И э, мы сегодня увидим такие удачные вызовы по лесе. И э, сегодняшний день по э, саннастребным лесу будет удачным. Я Александр Середа. Э, и наша программа приглашает вас с собой на... Немецкий яг порода норных собак, выведена в Германии в 1930-х годах. Немецкие охотничьи терьеры делятся на жесткошерстных и гладкошерстных, однако различаются они только по шерстному покрову. Масса от 7 до 10 кг, высота в холке 33-40 см. По характеру немецкий яг-терьер злобный к зверю и недостаточно приветливый к людям. У собаки этой породы очень тонкое чутье и безграничная отвага. Ее очень трудно чем-либо испугать должна проходить очень жесткую дрессировку, в противном случае может быть неконтролируема. Сейчас проходим до того чагарника. Надеюсь, в том чагарнику уже божучая нора есть, где несколько десятков лет. И так само там рядышком есть норы лисицы. Там мы идем и проверим. Есть через все поле туда проходим? Да, да, да. да. Это нора. Вона овальної форми, землі виглядно мало. Собачка вже гручинна встроєна, вже значення треба попрацювати, то вона зараз піде роботи. листья нора это как своеобразный подземный город с возможными да. лабиринтами, отходами, от норками и так далее. И получается, что еще кроме лесы в этой норе могут жить такие, да? суслики, крысы, да, да. все кто угодно. Суслик это как лето может быть, да, такая да, вот да. постоянно действующая. Може будь-що норс два-три этажа, правильно? Яруса. Да. От може будь-що в нижній ярус, а тут є душена. От він віддушино чує, дирочку таку, а вона може аж в нижній ярусі сидіти, І він це розгрібає. Осиця старається сама нори не робити. А десь бурсута да. починає да. гадить рядом там. Якщо, ту... да, якщо бурсука туалети. Да, барсук да, же да, э, чистоплотное да, животное, да, все да, выносит за да, пределы, да, талиса ему гадит для того, чтобы... Он Барсук э, не смог дальше там дышать и сказал, я пойду себе новую ножку да, сделаю, да? да? да. Тоже вот такая балочка типа, бычки по сути. Выскакивает заяц, товарищ по нему стреляет. Заяц бежит, да. Бичка, а бичок лежить після висла вскакує, повскакує, натягує ципок, зайз на всьому ходу, в той ципок як лупане, перевертається, вскакує і далі. Ну, вот характер собаки складывается с того, что она самостоятельно работает в норе, в норе э да. постоянно готова к каким-то боевым испытаниям. Катяка. Она да. должна прислать постоянно да, готовую. Она такая напористая, бойцовая да. такая. Она должна самостоятельно или задавить вытянущийся мощный крепкий старый пес, или вытянуть. Самостоятельно или принимает решения. Да. Вот ни одна она ранее заинтересовала, кроме этой. Це гребля, як дощове літо або вагу всі місці йдуть дожі, оце з поля несе воду. І тут виходить штучне озеро. І тут сюди падають качечки. Це для нас така радість, коли качки падають. Здравствуйте. Здравствуйте. ну вот основной герой нашей сегодняшней охоты пес э, породы э, яхтерьер в по кличке джек ему э, сколько лет один год? Да. Ему всего лишь один год, но он уже себя проявил на охоте. Мы сегодня это видели, отсняли. Молодец же? Молодец же. Молодец. Менский с изюмом Нам необходимы простые ингредиенты Баранина, морковь, лук, естественно рис Ну и изюм Значит у нас продукты уже подготовленные Нарезанные порционными кусочками Баранина, подготовленный лук И в котле у нас уже разогревается масло Первым в котел закладывается мясо Масло должно быть хорошо прогрето, для того, чтобы мясо быстро обжарилось и приобрело корочку, которая задержит внутри кусочка соки. И не перемешивая дадим э, прожариться минут 5-7, для того, чтобы... Э, Порочка. Обратите внимание, значит э, с мяса выделяется сок, он попадает в масло и жарить мы должны мясо до тех пор, пока э, из масла не испарится вся влада. Только после этого мы будем производить дальнейшую закладку. Мы готовим плов с расчета э, 2 килограмма риса, э, килограмм э, лука, килограмм морковки. Это получается у нас на э, порции на 10 человек. Обратите внимание, значит, э, мясо начало подрумяниваться. Э, вот интересный, э, интересный такой показатель в баранине. Когда э, сало, оставшееся на кусочках мяса, начинает бугриться, надуваться. Это говорит о том, что уже с верхних слоев мяса влага ушла и начинается образовываться корка, то есть мясо поджаривается. Мы видим что э, мясо становится понемножку все золотистей. Нам необходимо выпарить влагу с бараниной по какой причине? Для того чтобы э, потом плов не отдавал резким вкусом э, баранины. Этот вкус уйдет вместе с влагой, которая испаряется. Поэтому мясо необходимо прожаривать основательно. Корочка появилась, и мы э, закладываем морковь, подготовленную, нарезанной соломкой, для того, чтобы она тоже подрумянилась. Учитывая то, что мясо у нас э, выше температуры 100 градусов, видим, жир кипит мясо тоже той же температуры. А вот морковка у нас комнатной температуры. Поэтому температура кипения в блюде сейчас понижается. Нам необходимо снова подождать, пока все, все ингредиенты станут одной температуры. Морковка немножко пропарится на мясе. После того, как начнет подниматься уже с морковки пар, это буду говорить, что морковка прогрелась, мы тогда ее перемешаем вместе с мясом и жиром. Сейчас она просто полежит как накладочка, которая будет пропариваться от температуры, которая исходит от жира. Когда морковка немного подрумянится и становится более мягкой, потому что соломка у нас мягкая, податливая, это говорит, что она уже начинает тоже жариться. Мы добавляем сразу же с этого момента лук. И снова даем луку немного полежать сверху, для того, чтобы он пропарился и приобрел температуру, так как он лук комнатной температуры, а все содержимое уже выше 100 градусов, для того, чтобы не, производило, не происходило остывание внутри котла жира, лук снова полежит сверху немного, пропарится, и после этого только мы перемешаем содержимое. После того, как лук начал тонуть в жире естественным путем, значит, это говорит о том, то лук тоже начинает приобретать общую температуру. И мы можем его тоже перемешать. Вообще-то традиция традициях приготовления турменского плова э, сло, э, все закладки э, делаются слоями и не перемешиваются. По причине того, что когда плов будет готов, значит казан или котел, в котором плов готовился, переворачивается вверх дном ну, и содержимое котла пирамидкой выкладывается на блюде. И потом таким же образом значит, рис укрыт луком, морковкой, с мясом, все слоями. Люди, которые едят плов, подбирают таким же слоями и употребляют его в пищу. Плов, который готовим мы, ну, он претерпел трансформацию уже в наших условиях по причине того, что мы плов берем порционно из котла и накладываем в тарелки каждому едоку. Поэтому желательно, чтобы все блюдо было равномерно перемешано, для того, чтобы каждому, кто будет пробовать плов, попало и морковка, и лук, и рис, и все остальные ингредиенты, которые мы потом будем закладывать в наше блюдо. Когда лук э, приобретает признаки полуготовности, мы в наше блюдо добавляем смесь восточных пряностей. <связать> Это здесь зира, куркума, э, перцы э, различные. Обязательно барбарис. Почему барбарис? Потому что мясо баранины, оно сладимое на вкус и необходима кислинка для того, чтобы сбалансировать э, сладость бараньего мяса. Специи мы не перемешиваем, разравниваем сверху, для того чтобы они э, окунулись в жир и дали свои ароматы. Сверху специи мы добавляем э, изюм, кишмыш. Э, изюм, сушеный виноград, тоже выполняет функцию. Добавляет кислинки в наше блюдо. И еще от изюм будет добавлять пикантность вкуса. После того, как мы специи заложили, мы закладываем рис. В нашем случае рис паренный, мы его не моем по причине того, что он уже подготовленный непосредственно к приготовлению. Если вы используете рис обычный, значит его необходимо промыть как минимум в 5 водах, слив остатки муки. Пока вода не приобретет прозрачный чистый цвет. Если вы используете э, пареный рис, значит его мыть не нужно, а засыпаем, сверху укладываем и разравниваем на нашем блюде. Разравниваем так, чтобы э, потом к этому рису больше не возвращаться до полной готовности. После того, как мы разровняли наш рис, мы добавляем в наше блюдо обязательно воду. Желательно добавлять горячую воду, тогда ее можно заливать сразу непосредственно всем объемом, для того, чтобы был рис укрыт на, как минимум на два пальца сверху водой. Мы заливаем сейчас холодной водой, поэтому заливаем небольшими струйками для того, чтобы не понизить температуру кипения в нашем котле. Небольшое количество воды, которое попадает в наше блюдо, оно моментально приобретает температуру кипения и э, водичка становится сразу горячей, то есть доходит до той консистенции, не понижая, не понижая температуру кипения в самом котле. Добавляем воду обязательно понемножку, для того чтобы она успела прогреваться. Еще на, на, настаиваю э, еще один раз на этом. И заливаем воды э, столько, чтобы э, рис был укрыт ну, приблизительно на два э, пальца воды сверху. Мы залили воду. Э, вод, вода э, начинает э, кипеть. Это э, очень хорошо. Значит, мы не понизили температуру э, кипения в самом котле. И добавляем уже в воду непосредственно соль. Разбрасывая ее для того, чтобы... Она растворилась. Ложки 3 на такой объем будет достаточно. И накрываем э, наш котел, накрываем крышкой, для того, чтобы рис э, готовился уже в закрытом, закрытом котле. После того, как плов э, у нас уже с рисом постоит, полчаса на медленном на слабом огне мы должны подготовить чеснок то есть шелушить с него лишнюю сухую шкурку не разбирая оставить неразобранный оголок снимается только лишние сухие шкурки которые ну, не должны отслоиться и потом попасть в плов Обратите внимание, рис э, стал желтым, питал себе жир. Мы укладываем в наш рис чеснок и утапливаем его вовнутрь риса. И оставляем еще буквально минут на 5-7, после чего выключаем огонь или снимаем, если мы готовим на костре снимаем котел с костра, либо же через 5 минут выключаем огонь под котлом и оставляем наш стол настаиваться. Значит, наш рис отстоялся, приготовился уже. Значит, нам необходимо перемешать рис для того, чтобы можно было накладывать в тарелки порций, в которых будет равномерно распределено и мясо, и овощи, и рис. Ну, практически блюдо готово к употреблению. мы еще немного оставим его для того, чтобы оно пропарилось немножко больше и можно приступать к еде. Приятного аппетита. Охота открытие охоты. Под Кировоградом была такая лазоватка село. Была, но ну, есть сейчас. Лазоватка, дальше Северинка. И все э, охотники Кировограда старались попасть в эту лазоватку. Очень много качки, много всего абсолютно. А Кум Петрович был такой товарищ. Он себе выбрал место. Тут уже много людей, он себе заходит туда, в этот залез, в камыши. А были тогда андатры сильно много было, этой водяной крысы. И они хатки строили такие. И вот, значит, камыша наносят, он вылез на ту хатку. Сел, все нормально. Пока там охота, пока стрельба пошла, пока подняли утку, ждут. Вечерний лед, когда уже солнце упадет, когда уже с полей будет утка возвращаться на воду. Кум сидит себе на, в этой хатке. На этой хатке, да. да. Да, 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 да. И вдруг табуны пошли. С той стороны, с той стороны, там стреляют, там стреляют. И тут наваливает табунок такой добрый. шляп шлеп, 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 шлеп. И падает мы ж бачим, мы ж на бугру, где ж там кум, что точно там. Попадали там качки. Добрый такой табунок. Не ни, ни выстрела, ни, ничего абсолютно. Я кричу, кум, Петрович, что ж ты не стреляешь, слепандя, возле тебя ж там табун, жакачок, сив, что ж ты не стреляешь? Пауза такая, пауза и... «Та вон и худи. <с. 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 Оказывается, он расстрелял все патроны. <с. А не хотел вылазить, шлепать, потому что пошел лед, чтобы не мешать людям. Это настоящий охотник. Он сидит, кормит комаров, а мы кричим, что ж ты не стреляешь, как-то пованные худи.